Как пахнет Родина! Сухой травинкой, запутавшейся в волосах ребенка, сосновой веткой, горечью полынной или печалью в сердце погребенной, овечьим сыром, кофе ароматом, разлитым звонко в тоненькие чашки, чаем, миндалем, душистой мятой, сегодняшнюю явью, сном вчерашним, или жгучим криком чайки одинокой, или чатырдага высотою снежной, старинной песни музыкой далекой. Нет, пахнет моя Родина надеждой.